Сегодня все говорят о пришествии Иисуса Христа. Не все, конечно, а многие проповедники проповедуют пришествие Иисуса Христа. Скорое пришествие Иисуса Христа. Но я повторял и еще раз повторю. Взгляните на сердца ваши. Взгляните. Посмотрите, что в ваших сердцах. Посмотрите, внимательно посмотрите, что в ваших сердцах. И вы поймете, что Иисусу забирать некого. Некого забирать. Недостойны. Люди недостойны Царства Небесного. Недостойны. Люди недостойны. И поэтому мы возвещаем вам, что свет явился в мир. То есть Иисус явился Духом Своим в этот мир, чтобы обновить веру, чтобы дать новый импульс веры, которая уснула, чтобы пробудить веру, чтобы посеять истинную благодать в сынах Божьих, истинную благодать. Начало понимания Бога – это начало понимания благодати. Благодать есть Дух Христов, Дух истины. Сначала мы понимаем Дух Христов, а потом понимаем учение. А они, весь этот христианский мир, весь этот христианский мир, погрязший во тьме, то есть мир, который не знает Христа. Весь этот мир, не знающий Христа. Они полагают свою веру на учении, на букве. Они думают, что через знание, через обширное знание, через понимание буквы, они придут ко Христу, они придут к спасению. На самом деле буква вас не ведет к спасению. Буква никак не может вести к спасению вас. Ведет к спасению Христос. Его благодать, истинная благодать, которая пришла в этот мир, чтобы осветить во тьме, находящихся во тьме, чтобы осветить, чтобы дать им новое понимание веры. Жизнь явилась, Христос явился, и мы возвещаем сию вечную жизнь, которая была у Отца, которую дьявол, наш враг, закрыл своей тьмою, закрыл. Это было время ночи. Сегодня, сейчас у нас время утра, время рассвета, когда взойдет в сердцах ваших утренняя звезда, звезда чистая и светлая, истинная звезда, звезда Христова, поселится и взойдет в сердцах ваших. Сегодня время рассвета, сегодня не время взятия, сегодня время рассвета, сегодня время выхода из тьмы, из той тьмы, в которую вы попали, где бы вы ни находились, или в мире, или в этих учениях. Свет сегодня светит и возвещает каждому человеку, кто услышит голос его, голос света, голос Христов, голос Божий, голос Духа Святого, голос любви. Кто услышит и примет к своему сердцу, тот встанет на путь спасения, на путь истинного спасения, на путь того спасения, которое Христос возвещает через сердце ваше, не через букву, но через сердце. И вот это сердце ваше, сердце со Христом, оно будет научать вас всему, чему надо, оно будет вас научать. И будет оно научать вас правильно, в едином Духе, который есть Иисус Христос. Это единый Дух, единый Святой Божий Дух, Иисус Христос. Он будет возвещать вам эту вечную жизнь, и вы будете пребывать, и вы будете достигать этой вечной жизни. И что хотелось бы сказать, вот этот весь мертвый христианский религиозный мир, умерший, не имеет Бога и не имеет никакого отношения к Богу. Он имеет отношение к дьяволу, просто в мире, в обычном мире, Бога больше. В людях, не знающих вот этих учений, не знающих.
в людях, которые не подверглись влиянию лживым учениям, в них Бога больше, а которые пошли по пути принятия этих лживых учений, в них дьявол уничтожает Божье, уничтожает все доброе. Дьявол уничтожает. Он делает вас рабами учений, рабами определенных учений. Он раскинул сеть для уловления любых людей, любых наклонностей людей, любых. И вам надо выпутаться из этой сети. Он поставил своих башков, маленьких богов, все вот эти руководители, какая бы церковь ни была, это обольстители, вошедшие в этот мир. Это маленькие боги, поставленные дьяволом на служение, на уловление, на то, чтобы истина Божия не проросла в сердцах ваших, чтобы вы ходили по кругу заблуждений, чтобы вы верили не любви, чтобы вы верили знамениям и чудесам ложным. 3 бесовских духа, подобных жабам, действуют в мире, дают ложные ощущения, дают ложные знамения, дают ложное понимание, ложное. Всякий дух старается дать свое понимание, чтобы истина была размыта, чтобы человек не мог найти истину, чтобы не мог определить истину, где есть истина. Все погрязли во лжи, все погрязли в религиозности. Мир во тьме, но свет явился в этот мир. Иисус пришел, Он здесь. Еще раз говорю, что Иисус здесь, Он пришел. Духом Своим пребывает сегодня Он в этом мире, чтобы оповестить своих, чтобы обозначить званых и избранных. Сегодня обозначаются званые и избранные. Те, кто услышит стук Христов в сердце ваше, вы суть, званые и избранные. И Христос сегодня Духом Своим ненавязчиво стучит в сердца ваших, желая, чтобы вы обратились от мертвой буквы к истинной благодати, которую сегодня подает Христос, подает по воле Бога, по воле Духа Святого. Христос подает по воле Отца, по единая воля, единая Божья воля для того, чтобы дети Божьи приняли Духа без знамений, без всяких знамений. Сегодня знамения отметаются. Сегодня одно знамение – сердце ваше и любовь, которая живет в сердце вашем. Сегодня одно знамение, одно единственное знамение. Знамение истинной любви. Знамение. Вот оно знамение в сердце вашем. И вот я вам свидетельствую, что Христос подает свою благодать в сердце ваше. Вы, если услышали стук Христов, если услышали, откройте свое сердце, и благодать входит к вам. Дух Святой, любовью Своей, входит в сердце ваше по вере. Если вы поверили мне, о чем я свидетельствую, поверьте и сердцу своему, которое должно иметь отклик на мои слова. Отклик должен. Вот Христос стучит в сердце ваше. Открывайте и впускайте Христа в сердца свои. И верьте Христу, верьте доброму, отличайте доброе от злого. Иисус Христос есть семя доброе, запомните, семя доброе. Нет в нем никакой тьмы, нет, поверьте мне, нет в нем никакой тьмы. И если кто-то будет осуждать вас, если кто-то нас будет судить своим судом, своим мирским судом, находить в нас какие-то изъяны, нам не стоит с ними связываться, потому что у нас одно оправдание, и нам не надо оправдываться, потому что у нас одно оправдание, и имя этому оправданию Иисус Христос. Мы оправданы от всех грехов наших, оправданы верой в Иисуса Христа, Сына Божьего, распятого и воскресшего. Ныне Он воскресший
воскресший. Когда просто проповедуют распятого Христа. Иисус Христос не разделился сам себе. Он был распят, а ныне Он воскрес. И мы верим в воскресшего и крестимся в воскресшего Иисуса Христа, чтобы и нам иметь, помимо нашего распятия, иметь и воскресение. Поймите, иметь и воскресение. Вот наша задача достичь воскресения. А воскресение можно достичь только путем праведности. Только путем праведности. То есть истинной праведности. Той праведности, которую дает Иисус. Которую Он ложит вам на сердце. Ложит на сердце. Но путь трудный. Я говорил, еще раз скажу. Слева скала, справа пропасть ада. Впереди узкая тропа. Только чтобы пройти человеку. И мы идем по этой тропе. Пройдет одна овца, пройдут и все. Пройдут все. Дьявол хочет закрыть нам этот путь, потому что ему невыгодно. Невыгодно ему, что мы пойдем по этому, что мы увидим свет. Ему невыгодно, что мы увидим свет, освещающий нас. И откроются у нас глаза. И спадет шелуха с глаз наших. И спадет. Спадет. И мы будем видеть. И мы будем чувствовать. Мы будем чувствовать доброе и отличать доброе от злого. Духом Христовым внутри себя. Будем отличать. Непременно будем отличать. Будем распознавать Бога, сами распознавать, находить Бога в Библии, находить Слово Божие, находить Слово Божие в людях, находить Бога в людях. Та доброта, истинная доброта, Христова доброта, в которой нет никакой тьмы, чистейшей. Чистейший алмаз, поймите, чистейшая жемчужина, как о которой сказано, чистейшая, поймите, это самое чистое. Все, что в этом мире есть, из-за всего, самое чистое, это жемчужина Христа, то есть Христос. Вот Он, Христос. Мы искали, и когда мы ее находим, продаем все. Продаем все, абсолютно все. Так и вы. Если вы почувствовали Христа в сердце своем, если поверили мне, что Он стучит, и впустили Его в свое сердце, это произошло. По вере вашей, это уже произошло, поймите. Уже произошло. И Он будет проводить свои действия в вашем сердце, будет очищать вас от всякой неправды, от всякой. И когда будете становиться чистыми, вы поймете, что внутренность ваша очищается и ликует. Внутренность будет ликовать. Ликовать не от какого-то обольщения, а от очищения. От того, что ты освобождаешься от груза грехов, поймите. От этого рюкзака, наполненного грехами, от этой ноши, от этой греховной ноши. И ты поймешь, что ты освобождаешься. Что сегодня твой разум не загружается, что понимание твое, не понимание воспитывается, а воспитывается сердце, то есть сердце начало воспитываться. Не просто потому, что ты по знанию перестал делать какие-то непотребные вещи, не по знанию, по сердцу, потому что тебе сердце сказало, что так нельзя поступать, так не по Христу. Не разум сказал, а Христос в сердце своем сказал тебе, сказал. Направил тебя на путь правды, направил тебя на путь света, на путь истинного света, в котором нет никакой тьмы, никакой тьмы. А если свет, который в вас тьма, то какова же тьма? Это иллюзия света, поймите, это иллюзия света. Свет он другой. Когда вы его поймете, этот свет Христов, этот истинный свет, когда вы поймете, вам больше никуда не надо будет. Вам больше никуда вы нашли Христа. Вы того Христа нашли, который вам нужен. Того единственного Христа в едином духе, в духе добра, в духе правды, в духе справедливости, в духе прощения, в духе милости. Вот это Христос. Вот он Христос. Абсолютно чистое учение Христова, абсолютно чистое. Не загруженная ничем, не загружена никаким человеческим пониманием, а то есть дьявольским, да, дьявольским. Но мы все пребываем, если даже и познали истину, идут искушения. Без искушений никак. Никуда они не могут деться, эти искушения. Это путь, поймите. Путь искушений. Будем переплавлены в искушениях. И искушения придут. Я свидетельствую каждому человеку. Набраться терпения, если вы приняли Христа, если вы поверили, что Он пришел, что Он явился, вот вы поверили, что Он явился, да, вот Он явился к вам в сердце. Вот я вам свидетельствую, если вы поверили, значит Он явился в ваше сердце, Христос, явился Он в вашем сердце.
И не сомневайтесь нисколько. Верьте правде, верьте свету, верьте истине. И не верьте ложным заблуждениям, которые идут от человеческого разума, а иначе от сатаны идут, чтобы запутать вас, чтобы привести вас к заблуждению, чтобы вы не познали Христа и не спаслись. Не спаслись. У нас один пастырь, Иисус Христос. Верьте Ему, а то есть верьте своему сердцу. Отделяйте, кто бы что ни говорил. Что я говорю, не все принимайте, принимайте то, что дает вам принять Иисус Христос, который в сердце вашем. И не сомневайтесь, что Он живет в сердце вашем, потому что вы поверили, что Он явился, чтобы осветить эту тьму, чтобы просветить, чтобы ваш внутренний свет развеял тьму в сердце вашем, пелену, обрезал сердце ваше, обрезанием нерукотворным, обрезал от этой шелухи, от этой накипи сердечной, которую дают учения якобы для понимания Христа, а на самом деле, чтобы сделать сердце ваше грубым. И сегодня, если ваше сердце отзывается, если у вас чуткое сердце, чуткое, ранимое, отзывчивое, поймите, отзывчивое, в этом мире с таким сердцем, вот я вам говорю, с таким сердцем, вам в этом мире точно живется трудно. Вам живется очень трудно с таким отзывчивым сердцем, с понимающим сердцем. Вас мир угнетает вы находитесь под гнетом. И вот всем угнетенным я свидетельствую, что Христос пришел вас вытащить из этого угнетения. Все угнетенные принимайте. Все угнетенные, находящиеся в рабстве в рабстве духовном, потому что вам не дают места. Пастыри, проповедники, все люди с чутким, с Христовым сердцем, с сердцем, расположенным ко Христу. Я вам свидетельствую, Христос пришел. По вере вашей Он войдет в ваше сердце для вашего спасения, по милости своей. Он пришел открыть темницы сегодня и выпустить вас на свободу, выпустить вас на духовную свободу, на Христову свободу, свободу во Христе. Он пришел, и Он сегодня выпускает вас, открывает все замки, чтобы вы вышли оттуда, вышли из угнетения. Всякое чуткое сердце, всякое чуткое, тонкое сердце, тонкое, слышащее, вам говорю, пришел Иисус. И поверьте, не мне поверьте, а тому, что в вашем сердце. Вот если вы почувствовали Христа в вашем сердце, почувствовали, Он там. Вас не надо учить уже вас учить не надо, вы уже научились, вы сами пойдете со Христом вместе, не со мной, с Христом. Идите и ищите правды, а правда в вас, потому что Иисус в вас. Иисус это оправдание наше. Нам не надо оправдываться ни перед кем, ни за какие дела, ни перед кем. Наше оправдание Христос, наше оправдание во Христе. И не смотрите на людей. Смотрите на свое сердце, в котором Иисус Христос. Смотрите и поступайте по Христу. Поступайте по Духу, как велит вам Дух Христов. Так и поступайте. Обратитесь каждый от своего этого пути. Заблудшие овцы выходят. Радуется Иисус заблудшим овцам, которые увидели свет и выходят. Радуются, ныне радуются. И мы возрадуемся вместе, когда выйдем из этой тьмы. Когда развеем эти облака мрака, когда развеем мы их и выйдем, вместе выйдем ко Христу, то есть в духе, в сердце своем дух, в сердце в вашем духе. И Иисус в вашем сердце, Он тоже в вашем сердце. И Он выводит вас из этого плена, поверьте мне, Он выводит вас из этой тьмы учений, из этих учений. Они почивают на лаврах, они радуются, они почивают на лаврах, поймите. Но это лавры обманчивы. Там за этими лаврами пропасяда. Нам не надо свалиться в эту пропасяду. Нам она не нужна. Зачем вам нужна эта пропасяда? Не надо вам туда сваливаться, не надо. Не слушайте лжепророков, Лжепророки вошли в этот мир. И они будут проповедовать, и они будут утверждать свои знамения. А я говорю, не верьте знамениям. Знамение одно, любовь, все. Вот этому знамению верьте. Если состоится у вас внутри это знамение любви, состоится, значит вы на пути спасения. Значит,
Христос в вас производит свои действия. Производит. Поверьте мне, выходим из тьмы и верим Христу.